Це боєць з Луганська на псевдо Лис, який воював разом з ним. Я прошу його до слова. Слава Україні! Слава Україні! Честно говоря, когда я сюда подошел, э, видя ваш э, Майдан и вспоминая э, Киевский Майдан, я понимаю, что вас все-таки меньше. Спасибо вообще, что вы поддержали нас, э, тех, кто воевал на Майдане. Я очень благодарен всем вам за то, что вы присылали нам одежду, медикаменты, пищу и молились. Я сто процентов уверен, что вы молились за нас. Простите меня за то, что я разговариваю сейчас на русском языке. Вот. Я хочу доказать своим лугачанам, донецким, харьковчанам, крымчанам, что здесь, на Западной Украине, легко понимают русский язык. Я благодарен вам за то, что вы вырастили вот такого героя и вот такого героя. И даже вот такого героя. Все они э, герои. Для меня это самое крепкое плечо, которое было э, на Майдане. Я, когда хочу разговаривать о Георгии, я хочу вам сказать, что его подвиг совершен был дважды. Дважды, я им серьезно говорю. Да, Георгий сделал подвиг дважды. Первый подвиг, который знаете все вы. Он был честен. Чисто передо мной никогда не соврал. Серьезно говорю. Никогда ни в чем он не соврал мне. И второй подвиг, это он сказал, когда я умру, то я умру у себя на родине. И тут он тоже был прав. Потому что это его родина. Если кто-то сказал, что это не его родина, он соврал. Я в Луганске очень-очень про Луганск могу сказать, что там тоже такие же люди, как и вы, и они очень хотят, чтобы вы помогли им. Помогите им так же, как вы помогли Киеву. Помогите так же, как вы помогли другим городам. А именно... Молитесь за них. Езжайте туда и говорите, что вы такие же братья, как и мы. Не надо с палкой туда ехать. Там тоже такие же люди, как и вы. Мы хотим, чтобы мы были единой Украиной. Крем такой же, как и мы. Спасибо вам за то, что вы меня понимаете. Слава Украине!